утра больной температурил, был раздражителен и слаб. Дождя целебная микстура его спасла, но как назло, с небес ни капли, а в небесах, как на виду, одни лишь только дирижабли плывут в горячечном бреду. Светило плавится в стакане, и в зыбком мареве звезды в каком-то бешеном канкане несутся серые сады. Звенят трамваи и цикады, ветра вершат свои дела, метут сухими языками проспекту в сонные тела. Ворчат врачи и фармацевты под грудой мазей и пилюль. Их бестолковые рецепты развеял по ветру июль. А где-то там, за горизонтом, готовя громовой удар, гроза раскрыла сизый зонтик, как божий дар. Русский рок, православный извод, русский прок и вселенская прорва, все изведано вдосталь, и вот льется звук из луженного горла, то ли вой, то ли плач, то ли стон, этот стон у нас песней зовется. Между строк в ней канун и канон, и звезда в Вологодском колодце отольются, и слезы святых отольются, и пули рогатых в Бога в душу и дышлом под дых, с левой в печень, спиной на канаты. Все едино, и всем испалать. Все равно на бескрайней равнине, или в тундре с шаманом камлать, или квасить с последней рваниной, беспробудному сну потакать и безвольно откинуть поводья, и святой благодати алкать на кромешном пути к беловодье. Светлые сумерки майского вечера, бронза над крыльев, гудение в воздухе, приоткрывала природа доверчиво, рано, поздно, все то, что не познано, по боку танцы, забытые учебники, мальчики жгучим азартом влекомые, скачут по улице, словно кочевники, жару поддайте, враги насекомые. Возле черемухи дремлет акация, тянутся полем туманные полосы. Вот появилась жуков авиация, шум, беготня и веселые возгласы. Здесь пригодился спортзал с тренировками, точный бросок есть, добыча законная. Вместо сетей олимпийки с ветровками, вместо узилищ коробки картонной. И не нужны ни триумф, ни овации, ни похвала дорогого Петровича. Было бы чем перед классом похвастаться, всюду таская жука на веревочке. Время, как речка, течет, да не вытечет. Было веселое, стало постылое. Я обрезаю заветную ниточку, я отпускаю тебя, жесткокрылое. Ну вот, прогнал их, а теперь жалеет хозяин сада, сущего творец. И проходя в раздумье по аллее, он видит, лист желтеет, лист аллеет, и лету, соответственно, конец. Вернувшись дом, расстроен и растерян, он раскрывает старенький гроссбух, и имена животных и растений твердит по буквам, повторяет слух. Ах, как звучат чарующе при этом и дрозофила, и родохитон. Адам был без сомнения поэтом, но изгнан со своей подругой вон, и нет ни собеседника, ни друга, и в душу проникает стылый страх, и больше никого на всю округу. Лишь змей ползет на брюхе, роя прах. Хозяин сада вновь выходит в осень и собирает падшие плоды, потом, открыв бочонок кальвадоса, неспешно пьет, и в этом нет беды. Потом в ночи сидит у жаркой печки и искры отгоняет от лица и вспоминает странных человечков, все их дела и песни, сны и речи, и длится одиночество Творца.